Артем Александрович, что мы сюда приехали? Получить груз. Груз. Сегодня у нас Артем Александрович интриган. Заказал груз. Все докумасы. Приехали в контору ПЭК. Что получать-то будем? Сейчас увидим. Сейчас увидим. Черный мешок. Черный мешок. Контрабанда. Александрович получает груз. Да ну на. Давайте на вас. Разные понятия тяжелости у нас. Так, вроде коробка целая, есть косячки такие. Да это ерунда, это просто порвалось. Целая вроде все. Упаковочка целая, все. Все ничего, ну грязная, капец упаковочка. Артем Александрович продолжает хранить интригу. Что там, что там? Колись давай. Интрига. Но новое плавсредство. Новое плавсредство. Да. Почему? Артем Александрович все-таки сделал свое черное дело. Распаковывать-то поедем смотреть? Ну, сейчас надо ее поставить, чтобы она отогрелась. Отогрелась? Да. Вот лодочка. Сейчас она полежит сутки в гаражике, нагреется, там будем распаковывать, покажем, что внутри. Короче, скотч целый, куплено. Первый лодочный РФ. Рекламу назвать это сложно, потому что у парней, по-моему, ютубовский канал гораздо шире нашего. Ковочка целая, все.